эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Главные темы этого выпуска. Сертификаты переболевших коронавирусом на госуслугах переоформляют на срок действия в 1 год. Жители 13 арктических районов республики смогут купить субсидированные авиабилеты с 2022 года. Якутяне взяли призовое место в международной премии «Мы вместе». На портале госуслуг начали переоформлять сертификаты для переболевших COVID-19 сроком на 1 год. Процесс происходит автоматически и завершится в ближайшие дни. Напомню, сертификат, подтверждающий, что человек переболел, выдают сразу после выздоровления или с 15-го дня после выявления COVID-19, если человек не обращался к врачу. Получить документ можно через госуслуги в электронном виде или в МФЦ в бумажном. Ранее россияне получали сертификаты на полгода. Ограничительные меры по коронавирусу смягчили в республике на фоне снижения числа новых заразившихся. Об этом сегодня заявил глава Якутии Айсан Николаев. В связи с улучшением эпидситуации введен ряд изменений по работе предприятий общественного питания. Так, в кафе, ресторанах и закусочных при условии работы с 6 до 23:00 допускается размещение по одному человеку на 2 квадратных метра. Однако при этом предельная численность посетителей не должна превышать 100 человек, а если площадь зала менее 100 квадратных метров, то заполняемость должна быть не более 50% вместимости. При этом сохраняется запрет на посещение заведений детьми в возрасте до 14 лет без сопровождения взрослых. Заполняемость кинотеатров, театров, домов культуры допускается до 70%. Необходимость предъявления QR-кода, вакцинации при перенесенном заболевании или ПЦР-теста на входе остается без изменений. Также сохраняется запрет на проведение дискотек и иных программ с участием посетителей. В парикмахерских, спа-салонах, фитнес-клубах и тренажерных залах разрешается работа без ранее действовавших ограничений. А детские игровые центры останутся закрытыми до улучшения эпидситуации по ОРВИ и гриппу. Кроме того, с сегодняшнего дня разрешено проводить соревнования. Так, до конца текущего года планируется провести ряд наиболее значимых состязаний, в числе которых абсолютный чемпионат республики по масс-рестлингу и командный кубок Федерации по борьбе «Хапсагай». Помимо этого, в районах дадут старт отборочным соревнованиям к спортивным играм народов Якутии. Отмечается, что все старты пройдут при пустых трибунах с соблюдением обновленных санитарных правил. Взрослые, значит, 18+, они будут допускаться к соревнованиям только при наличии QR-кодов, значит, QR-код о вакцинации, либо о том, что человек переболел. И следующий, второй момент, это, значит, дети до 18 лет будут допускаться к соревнованиям только при наличии отрицательного теста на ПЦР, полученного не ранее, чем за 48 часов. Раньше было 72 часа, если вы помните, а сейчас уже немножко сократили, Авиакомпания «Якутия» открыла продажу дополнительных субсидированных билетов по спецтарифам для льготных категорий на декабрь. Так, авиабилеты могут приобрести граждане, молодежь до 22 лет, женщины старше 55 лет, мужчины старше 60 лет, инвалиды первой группы любого возраста и сопровождающие их лица, инвалиды с детства второй и третьей группы, сопровождающие детей-инвалидов и члены многодетных семей. Всего имеется 19 направлений по России. Приобрести льготные билеты можно только в авиакассах. Все жители арктических районов республики со следующего года смогут воспользоваться субсидированными билетами до своих населенных пунктов. Перелеты стали доступны благодаря увеличению финансирования мероприятий по повышению транспортной доступности в бюджете региона на 2022 год. Билеты будут продаваться непосредственно для граждан, имеющих фактическое место регистрации на территории арктических районов. Если ранее субсидирование распространялось на граждан в возрасте до 23 лет и старше 55 лет в период с 1 апреля по 31 октября, то со следующего года льготными билетами смогут воспользоваться все жители 13 муниципальных образований вне зависимости от возраста.
Якутия в этом году подписала соглашение с корпорацией «Туризм РФ» по развитию туристической инфраструктуры региона. Работа начнется примерно в первом квартале следующего года. Об этом в ходе прямого эфира в социальной сети сообщила министр предпринимательства, торговли и туризма республики Ирина Высоких. Она отметила, что это даст нашей республике возможность не только разработать мастер-планы с участием высокопрофессиональных специалистов, которые работают сейчас в других регионах Дальнего Востока, но и привлечь федеральное финансирование, в том числе на инфраструктуру, а именно строительство дорог. Детский сад в Гагаринском округе Якутска почти готов к сдаче. Сейчас подрядчики завершают покраску и внутреннюю отделку, собирают мебель и устанавливают технику. Когда новый объект распахнет двери перед воспитанниками, знает Мадина Халикова. Просторный, большой и современный детский сад на улице Кузьмина в Якутске уже практически готов к сдаче. Маляры работают над цветовыми проектными решениями, оформляют стены и перила. Важно создать уютную атмосферу, ведь в этот детский сад пойдут малыши с самого раннего возраста. В данный момент ведутся покрасочные работы, отделочные работы все закончены. В данный момент мы находимся уже на финишной прямой. Уже к концу этого года мы полностью готовы сдать объект. Детская спортивная площадка, площадки для игр детские. Также 12 групп, 12 площадок и одна спортивная площадка. Закончили и фасадные работы. Также в здании провели отопление, свет, инженерные коммуникации. Установили и сантехнику. Оборудовали пищеблок. Помимо групп здесь предусмотрели прачечную, медкабинет, музыкальный зал и другие многофункциональные помещения. Работы в этом детском саду не прекращаются ни на минуту, ведь к концу месяца нужно сдать объект в полной строительной готовности. Сейчас она составляет 95%. Ну а уже после начнется оформление всей необходимой технической документации, и сад распахнет двери перед своими воспитанниками. Территория вокруг позволит летом детям вдоволь заниматься спортом и играть на свежем воздухе. Кроме того, здесь установили пандусы и подъемники для маломобильных граждан по всем современным стандартам. В рамках нацпроекта «Демография» завершается строительство детского сада на 240 мест. Включены 12 групп, в том числе и ясельная. Стройготовность у нас сейчас 95%. Завершаются строительно-монтажные работы. И начались сборка оборудования. В Якутии сейчас возводят 8 детских садов. 5 из них по нацпроекту «Демография». Все они в разной степени готовности, но с уверенностью можно сказать, что новые соцобъекты разгрузят существующие и позволят детям расти и развиваться в современных условиях. Не только в городах, но и в отдаленных районах республики. Мадина Халикова, Владимир Павлов, Якутск. Накануне прошел день заказа подарков Деду Морозу. Меняются времена, меняются и заветные пожелания в письмах от детей. О чем мечтают современные дети, что именно хотят найти под елкой и их родители, Дедушка Мороз рассказал коллегам-журналистам. Маленький человечек слепок взрослого, правильно? Вот. Ну, что там эти, как их, дурацкое слово такое, гаджеты просит. Вот. Игрушки, они только меняются, становятся более такие кибернетико-электрические. Вот. А так куклы, конфеты, ну, все, что родители. А родители все кредит да кредит. Квартирку просят в Москве или в Петербурге. Вот я, как будто я строитель. В Москве подвели итоги международной премии «Мы вместе». Ее вручают проектам, которые направлены на помощь людям и на улучшение качества жизни. Среди призеров оказались и якутяне. Наши коллеги из творческого объединения «Аяр» заняли 3-е место в номинации «Медиа». Они представили на суд онлайн-голосование и жюри передачу «Кёрчих-шоу», которая выходит в эфир на телеканале НВК «Саха». В этом году на премию было подано больше 25 тысяч заявок. В финал попали только 288. Для нас это на самом деле абсолютно точно серьезная награда, поскольку она первая. Первая и сразу международного уровня. Выйдя на сцену, я был приятно удивлен тем, что мы, казалось бы, просто творческая команда молодых ребят, стоим на одной сцене с такими мастодонтами, как информационное агентство ТАСС. Самое главное, что дает нам эта награда, понимание того, что действительно наша Россия, она вместе. И те, кто и в регионах, и те, кто в федеральном центре, они объединены одной общей движущей силой. Это объединяться во благо своего общества.
Замерзшую птицу обнаружил житель села Малыка Нербинского района на реке Марха. Он принес ее в местную школу, где ее обогрели и накормили. Специалистами вид птицы определен как бургомистр, один из видов чаек. После клинического осмотра ветеринарами обморожение у птицы не обнаружено. Бургомистр чувствует себя бодро. Уже сегодня чайку передали в Нербинский комитет экологического надзора. На транспортировку дано разрешение. Получено разрешение от Минэкологии Республики Саха-Якутия о передержке до дальнейшей отправки в Ортодойду заповедник. Белая медведица Харчана, питомица Ленинградского зоопарка, отметила свой маленький юбилей. Она родилась в республиканском центре Ортодойду и в возрасте 1 года уехала в Петербург. Как поживают любимица якутян и петербуржцев, смотрите в материале Айсены Бурнашовой. По-прежнему озорная и любопытная, быстрая и шустрая, при виде камеры Харчана встает на задние лапы. В каждом движении она проявляет свой северный боевой характер. Это передалось ей от мамы Колыманы, медведицы из дикой природы. Колымана, вот как раз медведица, которую нашли на побережье Восточно-Сибирского моря, она сроднилась с медведем Ломоносовым, который нам подарил вот как раз Ленинградский зоопарк. И по договоренности мы вот первое потомство, медведицу Харчану, подарили Ленинградскому зоопарку. За 4 года проживания в Петербурге Харчана заметно подросла. Если в декабре 2017 года, когда она только переехала в Ленинградский зоопарк, она весила всего 140 килограммов, то сейчас перед нашими глазами предстала уже взрослая медведица, прибавившая в весе плюс 60. В основном рационе медведицы рыба, жирные сорта мяса. Харчана с особым аппетитом ест также яблоки, груши и морковку. Особое лакомство – это свекла, хотя медведице она не сразу пришлась по вкусу. Когда она приехала из Якутии, она вообще ее не ела. Вот. И не ела она ее примерно год. Мы периодически ей предлагали, вообще ни малейшего. А потом вдруг, когда я предложила в очередной раз, она вдруг кинулась и съела. То есть и с тех пор свекла входит вот в число ее любимых продуктов. Пятилетие в жизни медведя означает полное совершеннолетие. Она уже приобрела новые повадки. Вообще, если, например, замерзает вода, да, появляется лед, она очень аккуратно его проламывает. Она подныривает и вот так тихонько-тихонько поднимается и плечами проламывает все полынью. Так, видимо, это поведение, собственно, взрослого медведя в природе. Это инстинкт, ее никто не учил. Ее ласково называют Харчана или птичка Хари. Зимой купание в бассейне становится любимым занятием. Кстати, в этом году Петербург балует снегом. Впереди морозы, а значит, наступит самое лучшее время для белоснежной медведицы Харчаны. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Санкт-Петербург. На этом все. Мы следим за развитием событий.